Примирись. Тебе придется принять мою дочь. С удовольствием, Петя. Если ты мне докажешь, что это именно твоя дочь. Прошу меня извинить, господа. У барышни голова разболелась, пилюлю просят. Татьяны же, как назло, нет, а я тут пока не очень разбираюсь. Как тут голове не разболеться? Нашел вам, папаша, сестренку. Да эта девка... Ой, Марфа и не смогла бы родить другую. Прошу прощения, я что-то не поняла. Отец считает, что Полина, крепостная Корфов, наша сестра. Пойдем, деточка, я дам тебе что-нибудь от головной боли. Бежать тебе надо из нашей семьи, Содом и Гоморра. Я пойду, книжку почитаю. Все равно не засну. Андрюша, Лиза, я надеюсь, что вы не оттолкнете вашу сестру, когда она появится здесь. Мы сделаем, как вы скажете, папенька. Как считаете нужным. Спаси, Господи, этот дом.